Большое спасибо всем тем, кто подождал, пока мы в отсутствие нашего незаменимого Дмитрия подготовили это мероприятие. Большое вам спасибо. Желтаж, конечно, на подключение бешеный, я вижу. Но оно и понятно по определенным причинам. Наше сегодняшнее желание поговорить с вами обусловлено собственно, проведением общего собрания, я надеюсь что все участники ассоциации помнят, что 22 апреля в 10 часов в нашем традиционном месте по адресу город Киев, улица Владимирская, 55, мы встречаемся для того, чтобы определиться о том, что и как будет делать ассоциация в ближайшее время. Причем хотелось бы особо подчеркнуть, что это собрание знаковое, то есть она, это собрание установит э, задачи, установит или выберет тех, кто будет эти задачи реализовывать в ближайшие три года. То есть у нас предполагаются выборы президента ассоциации, выборы состава, совета парт, э, состава дисциплинарной комиссии. Кстати, очень важный орган, который последние два года доказал свою, а, нужность и, б, квалификацию. Вопросы, связанные с деятельностью компании API Securities, вопросы жалобы на наших участников было энное количество, но должны к своему удовольствию, сказать, что в большинстве случаев дисциплинарная комиссия признала, что действия наших участников были квалифицированы и соответствовали законодательству. Поэтому это собрание для нас как аппарат и для участников ассоциации является важным. Я позволю себе прокомментировать те вопросы, которые мы планируем рассматривать на этом собрании. Ну, начну я наверное с отчета о деятельности ассоциации за 2014 год. Как вы наверное уже заметили, я надеюсь, вы это заметили. Каждый год мы стараемся сделать отчет интересным, не похожий на отчет предыдущего года. Хотим его сделать э, понятным, хотим его сделать качественным. И сегодня, вернее в этом году, мы отказались от э, изготовления бумажной версии отчета по двум причинам. Одна очень важная, да, то есть это защита окружающей среды, ну а также экономия бюджета партии. Э, поэтому э, этот отчет существует только в электронном виде. Я надеюсь, что он удобен, я надеюсь, что содержание для вас было ну, минимум интересно. Ну, чем он отличается от отчетов предыдущего периода? Ну, первое, мы позволили себе дать небольшой анализ ситуации на рынке. Причем мы не хотели, умышленно не хотели дублировать ту информацию, которую дают биржи, ту информацию, которую дает комиссия по ценным бумагам, тенденции, которые наблюдаются, к сожалению нельзя назвать позитивными, будем говорить так, но они объективны. Мы должны понимать, что эта тенденция сокращения количества клиентов, наших участников, сокращения доходности, она будет сохраняться, скорее всего, в течение этого года. Впервые наш отчет содержит Собственно, то, чего ждет рынок, чего ждут наши участники, наши ассоциации от обновленного состава комиссии. А ключевые реперные, если хотите, точки, которые есть в этом документе, это то, что мы понимаем и разделяем необходимость переводить в соответствие деятельность участников нашего рынка, участников ассоциации, инфраструктуры в целом к требованиям Европейского Союза, но при этом мы настаиваем на том, что этот процесс должен идти параллельно с процессом, который позволит, наконец-то позволит фондовому рынку занять свое естественное, достойное место в экономике Украины, а именно как источник финансирования реального сектора. И при, этом, и при этом мы э, ожидаем, что возможности наших участников должны возрасти. За счет чего? Ну, в первую очередь э, нам бы хотелось, чтобы э, появились новые инструменты. Да? То есть, ну, как бы всем бы этого хотелось, что именно для этого сделано. Разработан с активным участием представителей ассоциации проект э, документа, который может... В будущем стать проектом закона Украины о деривативах. Причем это документ компромиссный, который учитывает интересы и участников рынка, и производителей, и в том числе получил позитивную оценку экспертов, которые, экспертов, Проекта ФинРАП 2, которые принимали активное участие, за что им большое спасибо. Я, не, не, возможно, не назову всех участников рабочей группы, но вот в отчете они есть, и, конечно, все они привели к тому, что этот текст с нашей точки зрения является качественным и достойным к тому, чтобы в ближайшее время быть принятым и, возможно, появились у нас новые инструменты. Мы давно и много говорили о биржевых облигациях как инструменте который входит в зону интересов наших участников, который востребован рынком и который по нашему глубокому убеждению соответствует той концепции дерегуляции рынка в целом и страны, заявленной президентом Украины. Поэтому эти два направления с нашей точки зрения, два возможных инструмента с нашей точки зрения Должны появиться в этом году, для этого есть все предпосылки. Много говорилось о двойном листинге, то есть как бы уже эта, эта задача реализована. Надеемся, что инструментов будет больше. Пока, наверное, сложно оценить, насколько это повлияет на доходность наших участников, но процесс уже пошел, и это радует. Здесь хотелось бы очень отметить позицию ассоциации, связанную с так называемыми спящими акционерами. Да, то есть мы давно много говорили о том, что, к сожалению, та процедура дематериализации, которая была реализована у нас в стране, вряд ли можно назвать идеальной, но она была реализована. В результате чего мы имеем счета открытые в депозитарных учреждениях по договору с эмитентом, что само по себе уже противоречит гражданскому кодексу, что приводит к дополнительным затратам на эмитента необходимости рассылать письма с приглашением на общем собрании для этих участников, что количество этих счетов, около 500 миллионов, оно дает дополнительную нагрузку на депозитарную систему. Мы последовательно в этом вопросе, мы предлагали и предлагаем сейчас наконец-то взяться за приведение нашей инфраструктуры какой-то более современный востребованный вид, и поэтому вот те счета, которые открыты по договору с эмитентом, у нас есть предложения, которые мы уже озвучили, будем лоббировать в дальнейшем. У нас есть предложение а, наконец-то привести деятельность по управлению ценными бумагами в рамках действующего законодательства, потому что те 63 лицензии, которые выдала комиссия, де-факто не работают, потому что, к сожалению, ни гражданский кодекс, ни налоговый кодекс не дает предпосылок работать в таком формате, с такими инструментами, с такими клиентами. Мы считаем, что те а, пакеты эмитентов, а, которые открыты в рамках депозитарной системы, по договору с эмитентом, да, могут быть предоставлены в управление таким компаниям. А те э, пакеты, которые не будут интересны, должны быть переданы в, на хранение в центральной депозитарии на отдельный тип счета, не на эмитентский счет, как э, предлагают некоторые, на отдельный тип счета. Наша задача в данной ситуации вернуть доверие к депозитарной системе. Хотим мы того или не хотим, нравится нам или не нравится, это акционеры. Право собственности должно, должно быть священным. Поэтому депозитарная система должна их учитывать. А тут же хотелось бы отметить вопрос с дивидендами. К сожалению, к большому сожалению, появился законопроект, в котором обязательность выплаты дивидендов через депозитарную систему де-факто нивелируется. Да? То есть как бы появилась фраза выплата через та да, через депозитарную систему. А мы считаем, что это категорически неправильное решение, и Основным нашим мотивом в данной ситуации не является лоббизм интересов наших участников, хотя это составляющая часть нашей работы. А основным мотивом является желание создать цивилизованный легитимный рынок корпоративных бумаг в Украине. Дивиденды, по нашему глубокому убеждению, с момента принятия решения эмитента являются собственностью акций УНИРОВ. И поэтому депозитарная система должна обеспечивать право акционеров получать эти дивиденды. К сожалению, на сегодняшний день ответственность имитента за выплату дивидендов не заканчивается, передав размер дивидендов в депозитарную систему. Поэтому наша позиция заключается в том, что этот процесс нужно докрутить, если хотите, да, то есть установить окончание ответственности эмитента с момента перевода э, полной суммы размера дивидендов в депозитарную систему. То есть депозитарная система выполнит функцию защиты акционеров от возможных злоупотреблений имитентов. При этом мы понимаем, что некоторые депозитарные учреждения при определенных условиях, к сожалению, это правда, очень редко. Но это бывает. Злоупотребляют правами своих клиентов. Поэтому наше предложение заключается в том, чтобы и защитить и клиентов от депозитарного учреждения, установив сроки, которые депозитарное учреждение должно выполнить, соблюсти для перечисления этих активов на счета клиентов. При этом мы понимаем, что жизнь значительно многообразнее, чем закон, поэтому мы предполагаем редакцию законопроекта, да, как минимум законопроекта. Потому что депозитарное учреждение на протяжении трех или пяти банковских рабочих дней перечислить должно идти средства акционеров. Или путем и в сроке установлен договором. То есть в принципе может быть э, вольная договоренность, да, если стороны захотели установить иной порядок. Поэтому мы очень надеемся, что этот год станет переломным не только с точки зрения повышения э, э, требований к нашим участникам, что объективно э, не, не поменяется, но и с точки зрения э, предоставления возможностей для участников и построения цивилизованного рынка.